Маиза увлеченно наблюдает за Аруной. Аруна вот, хулиганит тут, наводит свои порядки хвостатые с розовым носом. Там он в углу лазила, шебуршала. Ну, как обычно, свои порядки. Я тут так, прибраться только, да корм насыпать. В туалете прибраться, похвалюшечку выдать. А вон истинные хозяйки, одна и вторая. Обе две тут хозяйничают, а я так сбоку постою, разрешите. Когда долго меня дома нет, обе две встречают и говорят: кожаный, ты где был? Чего так долго тебя не было? Мы уже кушать хотим. А ну, быстренько организуй. Так вот, будь счастлив, человек, будь счастлив.